Здравствуй, дорогой Гриша. Я знаю, что ты как раз не ватник, и тебе мало что можно сказать о настоящей ситуации. Даже ты можешь сказать. Я просто хочу поблагодарить тебя, твоих друзей, всех тех, кто похож на тебя, за то, что у вас э, хватает смелости, будучи в такой тоталитарной, очень сложной стране, все-таки выходить на протесты, помогать тем, э, кому плохо, рассказывать правду. И рано или поздно, я уверена а мы все вместе добьемся того, что империя рухнет. Вам нужно просто максимально рассказывать другим, что телевизор — это зомби, что людям говорят постоянную неправду, что нужно просто анализировать информацию, какие-то другие... Я не знаю, есть ли сейчас в России возможность, у вас даже интернет, по-моему, по талонам каким-то сейчас, уже не говоря о том, что Макдональдс закрыли, и есть больше нечего то, не знаю, листовки, наверное, пишите, как-то пытайтесь с ними говорить, потому что очень жаль, если те из вас несколько думающих людей, кто остался в России, уедут жить куда-нибудь в Берлин или в Европу, потому что это, это будет легко, я вас пойму, друзья, если вы это сделаете, потому что это сейчас очень непростая страна, чтобы не сказать удручающая. Многие из вас хотят стать персонами Нонграда, но все-таки попытайтесь до последнего сделать, э, проводить какую-то просветительскую деятельность. И вообще, очень смешно я сейчас говорю по-русски, при том, что ты разумеешь украинскую имени, не требовало российскую. Э, слава Украине и... Рано или поздно тюрьма народа упадет и будут жить просто свободные, уверенные в себе счастливые люди.